Оце треба було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвард.ua. Ну что, я вас поздравляю, новый сезон начался на официальных всех серверах, поэтому присаживайтесь поудобнее. Всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего, соответственно, вам дня. Не забудьте поставить свой лайк и подписаться, если до сих пор этого не сделали. Также подписываемся на мой телеграм-канал, все ссылки есть в описании под видео и в комментариях под видео. Также, если можешь стать спонсором, то милости прошу к нашему шалашу. Врываясь в этот новый сезон, я на одной интересной сборке. Хочу вам ее показать. Я не, если честно, узнал на тестовом сервере довольно-таки поздно, можно сказать, в последние дни, и как бы, не успел вам ее записать. Поэтому сейчас я хочу вам ее записать. Это будет лунные плюс солнечные. И прикол в том, что если вы поставите 3 солнечных плюс 3 лунных, у вас активируется уникальная синергия, это затмение. В чем суть этого затмения? Через 10 секунд после начала боя слабейший герой у вашего противника, он уничтожится автоматически. Ну, как вы поняли, да? Автоматически уничтожится, и дальше каждые 3,5 секунды будет срабатывать эффект этого затмения. На самом деле сборочка довольно-таки сложная, сложно реализуемая, но в целом, если хорошо пришло, то прям по кайфу. Кстати, у меня тут прям феи идут. Офигенно. Если Тристанов 2 звезды будет, это вообще шикарно будет. Может, даже и на феях поиграю. Надо тоже вам будет показать реализацию фей. Но чтобы, как по мне, реализовывать фей, надо, чтобы все-таки аугментация выпала на фей. Тогда будет намного профитнее играть через фей. Ну, короче. Посмотрим. Сейчас вот выберем аугментацию, посмотрим. Кстати, с тестового сервера еще есть некоторые баги, лаги, поэтому ничего страшного. Это все пофиксит довольно-таки быстро. Ну, в принципе, все, что хочу сказать. Так, я тут себе сборку приблизительно накидал по поводу лунных, по поводу солнечных. Суть в том, что я солнечных даже в 3 звезды собирать не буду. Ну, хотелось бы мне, конечно, солнечных пособирать в 3 звезды, чтобы получить всякие бонусы, но... Опа! Предметы Пандоры я обожаю. 2 халявных ролла. Сюда. Че, может попробовать рольнуть? Может какое-то усиление придет? У меня в целом сильный стол. Так, делаем клинок Гинс, он нам по-любому пригодится, он нам нужен. Он нужен нам под Офелия. Это будет мой керри. Плюс там еще 2 магических керри у меня будет. Это Люкс плюс Алуна. Я хочу сделать все-таки полную синергию лун, чтобы играть именно через лунных. По поводу солнечных, почему я не хочу пытаться их собирать в 3 звезды? Но в целом, если будет хорошо идти, то можно сыграть и через солнечных. Именно 3 героев собрать в 3 звезды. Но, как по мне, это будет просто излишне. Мне и так много дорогих фигур надо. Вот. А ну, кстати, я поставлю солнечных. Я, по-моему, ошибку совершил сейчас дикую. Я, по-моему, совершил дичайшую сейчас ошибку. Почему? Потому что солнечные изначально, если играть через них, они очень слабые. Только если у вас там герои в 2 звезды не поприходили, и то даже если герои в 2 звезды поприходят, они довольно-таки слабые. Пока в 3 звезды не собрал условного Кейла, то... Ладно, короче. Что сделано, как бы то сделано. Да? Да. Ай, да. Сейчас я хп буду терять. Неимоверно. Ну, ладно. Ладно. Ошибка есть ошибка. На ошибках учатся все. Запомните. Проигрываешь в этой игре много и часто, и зачастую ты проигрываешь не только из-за рандома, а из-за самого себя. Ну ладно, зато я в хорошую экономику выйду. В принципе, меня все устраивает. Так, что еще хочу сказать по поводу лунных, по поводу затмения, по поводу, точнее, по солнечных и по лунных. У лунных, на самом деле, очень сильные керри, но они очень дорогие. Чтобы вы понимали, в лунных, по сути, есть Диана, которая 3 монетки стоит. Есть Офелий, которая стоит 4 монетки. И дальше 2 героя, 2 керри, которые стоят по 5 монет. Это легендарные 2 мага. И все, в принципе, сидишь как бы Бибу. Точнее, не Бибу, а болт сосешь. Поэтому нам нужен 8 уровень. И до 8 уровня мы просто выставляем любой стол довольно-таки сильный. Но самое главное, на самом деле, не, надо все-таки через 5 лунных играть. Я просто сейчас так подумал о том, что типа можно было бы достать люкс, которая является солнечным, и в принципе один слот себе освободить от солнечных. А сейчас я так понимаю, что типа, лучше так не делать, лучше через лунных играть, потому что там лунные получают бонус. Чтобы вы понимали, когда вы покупаете лунного, то вокруг, и выставляете синергию лунных, то вокруг героя появляются специальные ячейки, которые дают всем бонус. Но для лунных бонус увеличен на 100%. Типа, поэтому лучше, наверное, играть все-таки через лунных. Там все-таки керри пожестче.
на солнечных, ну, такое себе играть. Там, в принципе, тебе керри будет достаточно. Поэтому ты их просто 3 штуки купил. Дальше тебе надо посильнее стол ставить и все. Просто жить каким-то чудом, каким-то образом. Ну да. А в принципе ты больше ничего не сделаешь. Буду покупать пока что заранее магические предметы. А вдруг кто-нибудь хороший мне выпадет. Буду собирать эти магические предметы, потому что в любом случае я эти предметы смогу спокойно перекинуть в своих двух керри других. Потому что будет люкс, будет алуна. Поэтому вот. А что еще хочу сказать по поводу лунных? Ну, то, что если ты будешь играть через люкс и через алуну, то это 2 магических керри. Поэтому можете шмотки под них делать. Но сам по себе Офелий — это герой физического урона. И ему, кстати, клинок Гинсу тоже надо. Поэтому ему стандартные предметы мы берем. В этого Офелия это клинок Гинсу, клинок смерти и грань бесконечности. Этого вполне с головы достаточно, чтобы много урона вносить на нем. Потом, по поводу люкс, по поводу Алуны. Ну, Алуна — это тот герой, я его показывал. Ей надо манореген, поэтому, в принципе, 2 зубоношора и драгоценная перчатка ей топово смотрится. Но в целом, если этого нету, то мы берем синее усиление для просто стабильного манорегена. Раз в секунду 5 маны. И дальше керри предметы обыкновенные на дамаг. Там шляпа Рабадона, драгоценную перчатку. Но если вот, ну, вообще в идеале, то ну, там можно копье Эдзвина сделать. Ну, короче. Тут, кстати, из-за того, что у меня сейчас аугментация предмета Пандора, я беру любого героя 3-го тира и, в принципе, все. Я взял перчатку, потому что у меня как бы есть слишком большой жезл, и я сейчас себе сделаю драгоценную перчатку заранее, чтобы повысить себе силу умений и шанс крита добавить. Вот, в Кейл. Но на самом деле она так мало урона наносит. Если она не в 3 звезды, она очень слабая. В 3 звезды она еще как бы неплохая, потому что массовый урон истощает еще, когда в 2 звезды. Ну, короче, она вот, когда если в 2 звезды пришла, тогда можно на ней играть. А во всех остальных случаях не надо. Только нервы себе попортите. Что еще по поводу лунных и солнечных? О, кстати, вот эта аугментация скамейка Пандоры обалденная. Она мне нравится. Прикольная аугментация. А, так, 1 руинер у меня будет на солнечных. Я просто только что задумался о том, что раз мне так солнечные изначально пришли, то можно было бы, в принципе, солнечных собрать в 3 звезды. Но так как там будет 1 руинер, то я лучше затерплю. И, соответственно, просто пойду в уровень. И там уже буду себе фиолетки собирать. По поводу танков, ну, как бы я выбираю других танков. Можно Сета поставить, но я ставлю себе Амуму, потому что он является джиггернаутом, у меня как раз энергия джиггернаутов закроется. Ну а дальше нужно по обстоятельствам отталкиваться, каких танков ставить. Потому что если вы солнечных соберете в 3 звезды, то как танков их смысла нет использовать. Чисто как закрывашки их оставляете. Ну а дальше керите своих лунных. Все. Если, конечно, ну не знаю, насколько профитно Диану в 3 звезды собирать. Ну как по мне, это хрень. Так, а ну. Да, я надеялся, что мне выпадет Кейл, когда нажму этот огонек. Но огонек, к сожалению, не выпал на Кейл. Ай, ладно. В целом, солнечные плюс лунные, они идеально синергируют с друг другом, плюс дают друг другу бафы, поэтому просто приятная сборочка, на которую можно как вариативность использовать. Даже на самом деле в лейт-стадии можно спокойно закрыть 3 солнечных, 3 лунных. Достаточно всего лишь синергии 3 лун. И все. Больше вам не надо ничего. И вы закрываете. Вот, допустим, приведу пример. Вы играете на лунных, вам падает люкс солнечная. Вы ее можете поставить, и, соответственно, если вам выпало еще 1 герой солнечный, либо же там эмблема какая-то выпала, то, в принципе, вы можете позакрывать это все. Это будет нормально. В лейте это может зарешать. Очень может жестко зарешать. Вот, чтобы вы понимали, сейчас я первый раз буду играть на этих лунных плюс солнечных. И покажу вам, ну, вместе с вами, как бы, посмотрим, насколько это сильно. Как по мне, это очень сильно. Потому что через 10 секунд ты ваншотаешь фигуру, потом каждые 3,5 секунды ваншотаешь фигуру. Да, самую слабую фигуру, но по итогу, если у противника остается последние фигуры очень жесткие, то, соответственно, ты и заднюю линию можешь пованшотать, и переднюю линию пованшотать. Ну, короче, суть вы поняли. А сейчас будем как бы наслаждаться этим. Поставил себе стражей, чтобы немножко себе усилить танков. Вместо этого крага. Краг, конечно, хорош, но я лучше активирую синергию стражей. Так все мои герои бонусы получат, помимо стражей. Леблан. Кстати, Леблан хочется как-то реализовать в 3 звезды.
попробовать ее реализовать в 3 звезды и посмотреть, насколько это будет жестко, насколько жестко она будет клонировать. Так, вот эту штучку сразу закидываем. Броня, меч. Так, ваш боец с самой большой скоростью. Ну, кстати, можно активировать, почему нет? Так, кстати, Рамус. Я поставлю Рамуса вместо Шена. Продать или не продать? Леону продать или не продать, чтобы эти 50 монет? Ладно, сейчас посмотрим от раунда, что будет. И от этого оттолкнемся. По танковым предметам, точнее даже по танкам, я выбираю таких танков. Смотрите, Амуму, Вай. Ну, а дальше надо по обстоятельствам смотреть. Серьезно, типа, тот же самый Амуму — это очень сильный танк. Та же самая Вай тоже очень сильный танк. Поэтому если упала ранее Вай, и есть возможность собрать ее в 3 звезды, мы ее собираем. Потом комбинируем с Амуму, потому что Амуму он и дебафер, и танк обалденный. Поэтому, ну, можно с кайфом посидеть. Я надеюсь, мне Леблан сейчас даст кейл. Пожалуйста. Дай кейл. Ну, ты, падла, мог бы и добить Шаю, а? Да. Не добил. Ладно, что по аугментациям? Жажда золота, сюжетная защита, внутренний... О-о-о-о. Синергия первобытных. Возьмем. А знаете, почему возьму? Я даже не то, что сама синергия, это не то, что сама аугментация это дает. На самом деле мне нравится бонус. То, что через 3 раунда я получу не дали. Это фиолетовая фигура керри, при том, что у меня есть предметы под нее. Под него. Или под нее. Не знаю, короче, мальчик это или девочка, короче, под этого героя. Под этого героя я получу, ну, у меня есть предметы под этого героя, соответственно, он не может ранние раунды тащить прям по жесткому, поэтому я взял именно эту. Плюс, на самом деле, это я поставлю ранних первобытных, у меня есть Вай, у меня будет не дали, топчик. Кстати, так как сегодня вышло обновление на официальные сервера, то у всех открыты скинчики временно. То есть можете там тактик поменять, арену поменять. Ну, короче, посмотрите. Кому интересно это, то можете посмотреть. Единственный минус, вот эту вот арену я решил как бы протестировать, потому что на тестовом сервере у нее был баг из-за того, что ячейки друг на друга накладываются. И тут этот баг еще присутствует. Я надеюсь, что в скором времени поменяют этот баг. Поменяют. Исправят. Поменяют этот баг на какой-то другой. Также, кстати, если что, по поводу багов. Есть баг, что первая либо вторая игра у вас будет с просидкой FPS, прям там жестко проседать FPS начнет. Думаю, то если что, ну не знаю, это ненормально, конечно, но имейте это в виду. То, что такой баг еще присутствует. После одной игры все налаживается. Не знаю, из-за чего этот баг происходит. У меня, ну, он именно в середине игры происходит. Начинает FPS жестко проседать. Кстати, можно в целом поставить еще будет 4 первобытных. Есть сиверы, есть недали. Мы реально можем же поставить первобытных и активировать кучу бонусов. Мне в целом первобытные нравятся. Они прикольные. Там бонусы вкусные. Вот я беру первобытного по-любому на компоненты, потому что, типа, если он поучаствовал 15 раз в убийстве вражеского героя, то ты можешь получить компоненты. И 4 раза ты получаешь этот компонент. А компоненты — это, соответственно, предметы. Плюс керри вкусные. Ну и, соответственно, там есть еще второй бонус, это добивание. И третий бонус — это хп-реген, как по мне, топчик. Не, там можно, наверное, и на скорость атаки взять еще. Если чисто керри сделать, то можно, в принципе, первобытных сделать на добивание и на скорость атаки. Я думаю, норм тема. Но, как по мне, компоненты — это прям must have. Так, огнедрев, капля, меч. Вот, кстати, я меч, наверное, возьму, если мне позволят. Не трогайте мою фиолку, пожалуйста. Пожалуйста. Не трогаем. Так, побежим, бежим. Хорош. Мне этот меч просто пригодится. У меня же будет физовый керри. Поэтому меч этот мне пригодится. Можно сделать копье Сэдзвина, кстати, еще тоже пригодится копье Сэдзвина. Надо будет еще посох бездны сделать, потому что будет умножение нашей магии. То есть поджог я сделал. Мне нужен раскол брони, и мне... Ну, вот, да, копье Сэдзвина все-таки сделаю. Короче, в чем суть? Смотрите.
Мне под эту сборку понадобится все-таки посох бездны и какой-то раскол брони. Либо же, ну, короче, какое-то истощение и какой-то раскол брони мне понадобится в этой игре. Так как у меня будет и физ, и маг-дамаг. Поджог у меня есть. Вот, Мариланомикон. Этого достаточно с головой. Сейчас, кстати, получу не дали, я в нее предметы закину нормальные. Я закину драгоценную перчатку, гинсу и копье Седзвина. Топчик. На первое время, я думаю, это шикарные предметы. Потом все равно буду раскидывать их. Ну да, хорошо, что я все-таки на солнечных начал играть. У меня куча тут руинеров. Куча. Сейчас не дали получу, станет игра намного-намного проще для меня. Еще 2 благословления выберу, вообще шикарно будет. Компонентов налутаю. Песня. В лейт стадии, если будет места хватать, то я все-таки... Не хочу это делать. В лейт стадии я все-таки... Не знаю, если будет места хватать, то я поставлю себе первобытных. Если места хватать не будет, то не поставлю. Ну, логично. Логика логичная, да? Так, вытаскиваем тебе. Поджог. Поджог тебе, а тебе броню. Топчик. Топчик. Все, у меня теперь хотя бы адекватный керри есть. Но тут чел танка собрался в 3 звезды, обалдеть. Я хочу именно люкс лунную. У меня вообще с люкс какие-то проблемы. Знаете, если я играю на какой-то сборке, допустим, это будет Инферно, либо какая-то другая сборка, то мне почему-то люкс вообще не падает. Вот на стриме я играл на синергии цветках, у меня просто не хватало одной единственной люксы, и на 10 уровне тонну золота сролил, и по итогу не смог найти люкс цветок. У меня какие-то проблемы с ней. Не любит она меня, походу. Не любит. Либо не хочет, чтобы я собирал фулл синергию. Я надеюсь, что в этой игре будет все иначе. Я смогу собрать то, что я планирую. О, моего Офелия уже нашли. Понял тебя. Тут на феях играет типок. Надо будет попробовать как-то реально на феях сыграть. Но без аугментации на фей, я думаю, это бред. Но если что, в комментах напишите, что думаете на этот счет. По поводу фей. Надо ковинов еще попробовать будет максимально реализовать. Но ковину, чтобы максимально реализовать, это надо как минимум, чтобы была эмблема. Так, заранее делаю посох бездны. Он нужен. Потому что мне сейчас не дали бьетущую магии, поэтому посох бездны нам необходим. Вайп. Ой, хорошо. Это мне нравится. И доспех Вармога. Сюда. Четко. Четко. Замечательно. Прекрасно. Мне нравится. У меня, во-первых, обалденный танк есть в виде Вай. Еще и сет есть. Я потом в любом случае буду это все менять, но это я буду менять только на 8 уровне. На 8 я начну ролиться. И все. И все. А дальше уже буду смотреть на обстоятельства. Я надеюсь, сейчас какая-то аугментация еще хорошенькая мне выпадет. Я буду вообще по кайфу. Ну, посмотрим. Кстати, кто вдруг не в курсе, то в течение 4 недель, ну, точнее, в октябре выйдет отдельный клиент на ТФТ. Наконец-то. Наконец-то будет отдельный клиент. На самом деле, я его жду. Не знаю как. Хоть у меня вроде есть такие, ну, так нет проблем, но хочется именно отдельный клиент. Прям отдельный-отдельный. Оу май. Ой-ой-ой. Яйцо. Офигеть. Я возьму яйцо. Да, беру яйцо. Бутон раскрывается, чтобы Еще и танк нормально выпал. Еще один. Блин, ну есть вероятность, что мне получится сделать здесь бесконечные деньги. Я взял яйцо. Если мне выпадет 2 мантии короля, а так как у меня предметы Пандора, и каким-то чудом я смогу найти лопатку плюс сковородку, либо же просто, ну там, не знаю, в карусели будет выбор мантии. Не знаю, как правильно называется, короче, там надо сделать 3 разных мантии. То есть это сковородка-сковородка, лопатка плюс лопатка и лопатка плюс сковородка. Делаешь вот такую комбинацию предметов, и ты получаешь вечные деньги. Блин,
Если повезет, тьфу-тьфу-тьфу, то у нас может все получиться. Верим в меня, ребятки. Верим. Все держите за меня кулачки, что у меня все получится. И надеюсь, что яйцо даст мне прям вкусно. Ну, тут меня снесли, тут у чувака посильнее. Но это звери разлома, поэтому я, в принципе, не удивлен. Так, плащ один я заранее подготовил. Можно будет раскол брони сделать. Отец бы, конечно, мне по-другому немножко делал. О, боец. 3 монетки на 1 раунд. Берем. ХП сэкономлю. Так, готово. Не, подам. Я не буду, короче, солнечных пытаться собирать там в 3. В 2 звезды хотелось бы, конечно, их пособирать, но такое. Кстати, если что, если вы собираете кейл в 3 звезды, то предмет на истощение вам не нужен. Это я имею в виду по поводу посоха бездны, потому что когда вы в 2 звезды соберете кейл, у нее будет автоатака истощать броню, сопротивление. То есть будет понижать сопротивление своими обычными тычками. Блин, как же хорошо, что мне не дали выпало. Это прям топчик. Просто заднюю линию ваншотаю. Вообще сильный герой этот не дали. Очень сильный. Если рано еще в 2 звезды приходит, есть первобытные, то тупо всю заднюю линию можешь пованшотать. Потому что когда она активирует свою способность, она копье в самую дальнюю фигуру накидывает. И там тебе уже надо играться расстановкой. Давай. Дай мне, пожалуйста, сейчас карусели лопатку. И сковородку. Дай. Понял. Понял, принял, осознал. Но я возьму Тарика. Если, конечно, его оставят. Если его оставят, забираю Тарика, потому что это будет танк еще один. Он мне пригодится. Блин. По какой-то причине не тырят моих героев. Это что-то уже на необычном звучит. Я в шоке, если честно. Я немножечко, но в шоке. Я, наверное... Или выйти. Или выйти из экономики. Надо было не продавать сета. Надо было выйти из... Ой, сета. Лилию. Блин, да. Надо было не продавать лилию. Тупанул немножко. Надо было взять уровень все-таки и остаться с лилией. Она синергию стражей хотя бы дает. Там какой-никакой, но бонус для всех героев идет. Чуть-чуть. Как же хорошо, что я все-таки реально не начал солнечных собирать в 3 звезды. Потому что если бы я сейчас собирал солнечных в 3 звезды, мне бы тут так жестко руинили. Тут как минимум 3 человека в игре, которые собирают солнечных. Да ну их в баню. Сама по себе солнечные, вот именно синергия солнечных, она мне вообще не нравится. Ее очень сложно реализовать. Очень сложно. Я бы даже сказал, почти невозможно. Не, если тебе хорошо приходит, то в принципе да, ты можешь спокойно реализовать. Но если тебе плохо приходит, то помянем. Так, ставим себе синергию авангардов. Не. Сейчас, кстати, 1 раунд перед мобами надо будет затерпеть. Надо будет затерпеть, потом ролиться. ХП у меня достаточно, я спешить не буду пока что с фулл роллом. Только если прям ситуация будет очень плохая, тогда я полностью сролюсь. Хотелось бы мне, конечно, еще эмблему лунных получить, чтобы одного героя убрать. Освободить слоты, но... Ладно. Вообще, на самом деле, типа, если тебе падает лопатка ранее, ты можешь собрать себе синергию луны, то ты можешь их очень рано поставить. 3-3. Имею в виду 3 солнечных, 3 лунных. Да, без не дали бы я, конечно, страдал бы. Меня реально не дали выручает. Компонент еще получил, топчик. Че, упала? Плащ. Да не. Зайра, пояс. Не давай мне Офелия, пожалуйста. Офелия, дай.
Вай упала, хорошо. Не знаю, мне хотелось бы, конечно, Вай собрать в 3. А надо мне Сивер вообще? Я думаю, нет. Я думаю, я не буду ставить пока что 4 первобытных. На сдачу, если что, их буду ставить. В лейт стадии на сдачу. Сейчас не буду. Так, кстати, камень доспех Гаргули могу сделать. Сделать его в Тарика или не сделать? Вообще надо. Надо делать. Надо делать. И будем мы это делать, значит. Я сразу пояс. Да, закину пояс. Закину. Надо. Нам это надо. Отлично. Доспех Вармога сделал. Амуму ставим. Что у нас тут? Возьму меч, потому что нужно сделать грань бесконечности. Мы помним об этом, да? Так, делаем так. Офелий. Отлично. Сейчас на следующем раунде буду ставить Офелия. И мне станет намного проще играть. Тут чел 4 героев в 3 звезды собрал. Ему нужен 5-й герой в 3 звезды, чтобы у него активировалась энергия 5 солнечных. С 5 солнечными, кстати, попроще играть будет. Именно когда активность энергии 5 солнечных. Там прикол в том, что когда вы собираете определенное количество трезвездочных фигур, вы получаете еще дополнительные бонусы от синергии солнечных. Как же меня больно мне снесли. Я вообще удивлен, как он на 7 уровне такой стол себе наролил. А, мужские ячейки Пандоры, точно. Ничего, сейчас у меня скоро яйцо раскроется. Я надеюсь, что там выпадет очень вкусный бонус. Так, оплот берем, огонек. Мне надо полностью выходить из экономики. Так, Амуму, хорошо. Кого продать? Так, ладно, не дали, продаем. Тебя тоже продаем. Так, так, ставим. Это ставим. Ох. Так, Филий. Мне эти предметы нужны, поэтому я сейчас Вейгера покупаю, в него предметы закидываю. Чтобы не тратить потом в будущем магнитные отделители. Этих типов я не буду собирать в 3. Даже в 2. Ну нафиг не надо нам. О! Охренеть! Каков шанс, что именно такое произойдет? Я еще не туда предмет засунул. Каковы шансы, что произойдет именно так? И Алуна, и люкс лунная. Офигеть. Не, мне надо покупать лотерейный билет. И крутить, судя по всему. В топ-4 зашел, хорошо. Сейчас надо находить своих танков и кириев в 2 звезды и кайфовать. Так, что ты мне даешь? Ну, кстати, тоже ни хреново насыпало. Еще и легендарный дубликатор. Так, а Муму продавать нельзя. Так, все, есть у меня 3 лунных, 3 солнечных. Хорошо. Вечный союз, кстати, я оставлю. Я думаю, он идеально смотрится под Тариком. Мне Филий в 2 нужен. Так, ладно, Вай продаю. Так, это нет. Да, я в Тарика закину Вечный союз. Отлично смотрится под Тарика. А эти артефакты я буду ролить. Если мне упадет ядро рассвета, это будет бомба. Ядро рассвета, он будет уменьшать ману. Это топчик. Это очень вкусно, это очень сильно. Бэмс. Не, кстати, тоже обращайте сейчас свое внимание на то, насколько сейчас будет жестко все умирать от синергии затмения. Не трогайте Алуну. Не трогайте ее. Это мое. Нет! Фух, хорошо. Отлично. Ой-ой-ой, какая красота. Я, кстати, знаете что? Я могу сейчас полностью выйти из экономики. Продать Вай. И поставить свою сборку. О, кстати, хорошие предметы упали. Так, предметы бойцов мне не интересно. Гидросвета не интересно. А вот тот предмет интересен.
Че, выйти из экономики? 5 лунных поставить? Это будет посильнее. Так, надо предметы будет распределить. И Амуму, как соберу в 2 звезды, заменить его. Не вставай. Кстати, обалденный этот предмет. Да, я закину в люкс. И манреген. Четко. На самом деле, самое главное при синергии затмения — это жить. Просто жить. Так, эти предметы надо перекинуть в Алуну. И вот Алуне надо по-любому копье Сэдзвина. Что-то на манрегене нужно по-любому. Ионскую искру я не буду делать. Я не хочу легендарный дубликатор тратить, но если выпадет люкс, я в люкса потрачу. Люкс очень сильный керри. И вот, кстати, играя через люкс, надо очень жестко следить за расстановкой, потому что люкс, она бьет по всем. По линии вот такой вот жесткой. И расстановка очень может зарешать. Тут, конечно, сейчас ничего не зарешает, у меня слабые керри. Ну что, сейчас мы чуть-чуть поролимся, сейчас мы в 2 звезды пособираем, все будет как... А, я выиграл его. Синергия затмения работает. Чисто ваншоты пораздавал. Кольчуга дельца. Ну это сильно на слабо. Не, я подожду лучше. Может, вай продать? Да, я вай продам, короче, закину в нее предметы. Вообще, в идеале мне вот здесь найти какого дракона. Мне некуда будет засовывать это все. Сейчас лучше керри предметы понаходить. И в целом керри понаходить. Сивер. Так, вай опять идет. Вашего чемпиона берем. Топор адского пламени наносит до физрон в размере 3% максимальное здоровье владельца. Не, хрень. Хрень. Убийца великанов возьму. И вот так вот сделаю. Так, Амуму в 2 звезды, отлично. Танк есть. Люкс, отменно. Офелия, дай. Отлично, Офелия в 2 звезды, шикарно. Все, и люкс я дублирую. Отменно. Просто замечательно. Еще найти Алуну в 2 звезды и будет вообще 10 из 10. И будет идеально. Давай. И жить. Чуть-чуть не дожил. Чуть-чуть. Ничего. Все в порядке. Живем. О, вечный договор. Блин, на самом деле это хороший артефакт. Это очень хороший артефакт. Я пришла, чтобы развеять грусть. Так, расстановочку меняем. Мне надо Тарика еще в 2 звезды найти, это мой танк. Блин, оставить это вечный договор или не оставить этот вечный договор? Но в кого другое тогда засунуть? Просто вечный договор реально сильный предмет. Хотя танковый предмет тоже нужен. У меня танковых предметов достаточно, мне просто надо их 2 звезды пособирать. Типочков. Упс. Чисто затмение добило. Ладно. Оставлю. Тоже сильно. Тоже сильно. Так, раскидаем сейчас предметы правильно.
Так, вечный договор, вредоносный самоцвет, драгоценная перчатка. Отлично. Так, посох бездны, море Ланомикон и копье Эдзвина. Отлично, все. Я оставлю так, как есть. И самое главное сейчас следить за вражеской расстановкой. Там огнедрево тип собирает, это плохо. Соберет огнедрево в 3 звезды, будет GG. Блин, какая же люкс мощная. Просто посмотрите, сколько он урона наносит. Это жесть. Кстати, знаете, что можно было бы? Можно было бы вредоносный самоцвет вообще закинуть в Алуну, потому что она же часто кастует. А, соответственно, чем чаще кастуешь, тем больше магического сопротивления понижаешь. Хотя не, пусть будет так пока. Мне так нравится больше. Так, Тарика берем. Нужен Тарик. Нужен в 2 звезды он. Когда Тарик в 2 звезды соберется, станет намного проще играть. Вообще в этой игре можно было бы спокойно легендарку себе в 3 звезды сделать. Но я уже дубликатор потратил. Жалко, конечно, что не получилось собрать вечные деньги, но я надеюсь, что у меня получится в этом патче сделать вечные деньги. Благословение Луны. Маукай. Кстати, можно Маукаю вместо Амуму поставить. Просто Амуму, он имеет свой хп-реген. Без предметов. У нее там пассивная способность. Каждую секунду ты регенишь себе хп в зависимости от своего максимального здоровья. А это дерево как бы сильно. Но он не имеет хп-реген, поэтому без хп-регена будет тяжко. Но зато у него прикол в том, что если вражеский герой погибает, он получает себе бонус к хп навсегда. Ладно. Ой, драконов 2 звезды собрал, вот это больно будет. Жить, надо жить, жить, жить. Так, затмение, работай. Говорю, работай. Давай. Луна, хорош. Хорош. Хорошо, что у меня 3 керри. У меня стенка слабая. Стенка не живет. Стенку надо усилить. Берем этот огонек. И, кстати, упал камень доспех Гаргули. Мы его вот берем. Берем, кого закинуть, кого закинуть. В идеале, конечно, найти 3-го танка жесткого. И в идеале поставить Маукая того же. Ладно, тебя закинем пока что. Какой-никакой, но будешь танк. Типа, расстановку немного поменяю. Мне кажется, так получше будет. Ой-ой-ой. Вот это плохо. Вот это очень плохо. Я надеюсь, конечно, сейчас все будет нормально. Но люкс пока куда надо кастует. Это хорошо. Так, затмение начало работать. Жить. Хорош. Четко. Четко. Вот это вообще имба. А вот это плохо. У чувака почти огнедрев 3. И у него 40 хп, это плохо. Это плохо. Надо будет поискать огнедрево. Хотелось бы мне, конечно, поискать стенку, но походу реально я тут буду искать сейчас огнедрево. Потому что если он соберет огнедрево себе в 3 звезды, это будет GG. Ваш мазь заполняется огоньками. Берем. Так, оглушение. Ну, кстати, я возьму через 8 секунд оглушение. Топовая вещь. Потому что мне надо жить дольше. Станчик лишний будет. Синее усиление. Ну, кстати, хорошая тема это синее усиление. Ну, в кого закидывать? Можно было бы в люкс закинуть, но там драгоценная перчатка. Я слишком много урона потеряю. Так, стыковый штык, понял. Ладно, мне все-таки надо танковые предметы найти. В целом у меня хорошие предметы. И надо, наверное, все-таки поролиться и найти этого огнедрева, чтобы он его случайно не нашел в 3 звезды. Потому что реально, если найдет его в 3 звезды, это GG для меня будет. Ой, хорошо. Какая же люкс мощная.
Она очень мощная. Так, мы с ним 1 на 1 остались. Надо по-любому огнедрево искать. Да мой плащ дороже всего, что тут есть. Так, ладно, перчатки вора. В Диану закину, пофиг. Испытание Астирака закину в Леону. Одного огнедрева ему не хватает. Вот это плохо. Берем. Очень много урона сейчас будет у меня. Тарик, отлично. Нужен огнедрев. Огнедрев, отлично. Все, он не собирает себе огнедрева в 3. Не, но шанс все равно у него есть. Есть, потому что он один в магазине остался, этот огнедрев. У него 10 Ну, чтобы вы понимали, фигур каждого тира есть определенное количество в пуле. И вот фиолетовых фигур 10 штук всего лишь. Он еще и на 10-м ролится. Обалдеть. Не то. Ладно. Хреновый огонек купил. Да, я тебя обниму. Сейчас внимательно надо ролить. Люкс. Люкс берем. Я пришла, чтобы Хотелось бы мне, конечно, люкс собрать в 3 звезды. Люкс. Офигеть. Я пришла, чтобы Офигеть. А вы прикинь... Ну, если бы я, конечно, не потратил бы легендарный дубликатор, то, скорее всего, бы я вылетел бы из игры. Отлично. Он не нашел огнедрева. Сейчас, если ему слишком много нанесу, то все это GG для него. Держим за меня кулачки, что все хорошо. Жить! Танки, живите! Танки, живите! Это было на тоненького. Все, вылетел. Изи. Изи катка. Не, ну прикольно получилось. Затмение все-таки в некоторых моментах, ну, жестко решает. Очень жестко. Поэтому... А где? Чё? Прикол, конечно. Что-то очень долго статистика не показывалась. Но офигенная игра получилась. Вот, в принципе, реализовал затмение. На самом деле, затмение, оно в некоторых случаях там жестко повыручало. Но я думаю, что если бы я убрал солнечных и поставил бы просто себе крепче стенку, условно тех же самых 4 Джаггернаута вместе с Вай, с Маукаем, было бы намного жестче под 5 лунами. Просто в некоторых моментах, ну, реально затмение уничтожает фигуры, которые там в задних рядах стоят, себя чили, ты меньше урона получаешь, меньше контроля получаешь вдруг чего. Короче, давайте так. Напишите в комментариях по поводу импакта затмения. Как по мне, затмение топчик. Ваншот просто в моменте дать, особенно если вражеский кири остается full хп, у тебя low хп, и срабатывает затмение, то все, победа. Короче, все, жду ваш фидбэк в комментариях по поводу затмения, что вы думаете, и в целом, что думаете по поводу игры, поэтому не забудьте поставить свой лайк, подписаться, кто до сих пор этого не сделал, также подписываемся на мой телеграм-канал, все ссылки есть в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр, и всем удачи!